Здравствуйте, с вами Сергей Азаренко. Я вещаю из фотостудии «Париж». Я приглашаю вас всей семьей, с детьми, с родными, с близкими вам людьми прийти в фотостудию «Париж» на новогоднюю фотосессию. Мы приготовили для вас несколько локаций, есть где разместиться и всей семьей, и индивидуально сфотографироваться, а также для ваших малышей мы приготовили специальные новогодние декорации. У нас есть возможность, особенно для девочек, перед фотосессией сделать экспресс-макияж и, соответственно, прическу. Для этого будет специально приглашен наш стилист-визажист. Меня зовут Анфиса. Я сюда пришла, чтобы фотографироваться. И сделать прическу, я буду красивая. Похожа на принцессу. Теперь я буду фотографироваться. Обязательно делайте репосты, рассказывайте друзьям. До Нового года остается все меньше времени. Нам бы хотелось подарить всем праздник и красивые фотографии. А на этом все. Готовьтесь к Новому году и приходите